развернусь уже туда. Вот сейчас будет бой. Малой на храпа решил. Тыкайте! Я же говорю. Давай, газу! Малой любитель шоу устраивает. Тыкай, кто может, О, да, уже скачет. Нет, я уже не поеду. Такого я уже не покажу. Еще. Вот так. Я подскажу. Задавили оператора, ёпарасы ты. Чик-чик-чик, отсюда отбегаем. Вот так. Не, передумал. Да, сейчас лучше убегай. Ну его нафиг. Выехал. Парни, я буду мудохать вас по поводу видео. Со всех ракурсов снимем. Разве машина? Малой еще раз. Стрелять-то уже нечего. Уже весь в говне. Стой! Держите! Стой! Первое колесо распортировалось, стой, где стоишь! У тебя колесо разулось, левое переднее колесо слезло. Ребята, поступила отличная идея! Когда не будет желающих на автомобиле, будет живой забег, в общем так! Сюда обратно!
петли смазаны. Круто. Порвал майку. Все целенькое. Окей. Стоять, не падать. Главное, не ляснуться на спуске. Тут это бревно не в тему лежит. И ветки, блин. Простышь, куда я тут заехал? Тут какие-то двери внизу, бревна огромные. А здесь можно и спрыгнуть. Так что я буду прыгать туда. Ну, пройди трохи вперед. Прямо. Тут главное набрать, успеть хода немножко. Немножко не то, что я хотел, но ничего. Сработало довольно мягко.
Где он? По диагонали вот так. Наверху там, да? На то мы индуристы. Ёб вашу мать! Ау! Палки сучьи, блядь! Целая линия траншеи. Закипело. Что? Не смог. Не осилил. Улыбаемся и машем.